Где этот выключатель? О, вот он. Робби, что там? По-моему, он сказал клоун. Скукота. Что тут творится на земле? Проснуться. Почему я не просыпаюсь? Иди от ногу. Вы не посмеете. Мы уже это делали. Скучно. Скучно. А если так? Видишь? И это тоже. О! Ой, это интересно. Давай ты пригласи ее. Сейчас идеальный момент. А Венди? Да теперь? Я. Да? А ты? Эй, малявка, ну-ка сгинь. Привет, Венди. Чё как? Ой, Робби, привет. Пошли сегодня со мной. Мы с дружбанами нашли клевый дом. Там, короче, вся семья того. И он сейчас заброшенный. Жители его стороной обходят. Круто, я согласна. Диппер, ты с нами? А мальцу там делать нечего. Пусть в куколки с сестрой играет. Чё? Да я один в такие дома лазил. Ну-ну. Правда? Ты чё веришь этому мелюзге? Сам, наверное, струсил лезть один. Вот и зовёшь всех с собой. Да? Ну давай, большой парень. Пойдем с нами. Ты что так лыбишься? Рад, что с нами идешь. Какой ты молодец, Робби, я тобой горжусь. Ну все, малявка, ты нарвался по-крупному. Ты думал, я не понял? Венди моя, тебе конец. Черт. Вот тут-то я и позабавлюсь. Странно, а где все? Даже не знаю. Но с нами же большой парень. Нам другие не нужны. Ах ты, блин, Робби. Да, Диппер, ты тут как свой должен быть. Обычно ты как прилетаешь в заброшенные дома? Да, Диппер, проведи нам инструктаж. А может, не стоит туда лазить? Все-таки мы закон нарушаем. А этот дом уже под снос, так что там никого нет и никому он не принадлежит. Ну, если ты, конечно... Не здесь. Я сейчас приведу. Смотрите за Диппером мастером и не моргайте. Потому что второй раз такого не увидите. Диппер, ты что творишь? Разворачивайся и беги. Зачем тебе этот дом? Хе-хе-хе-хе. Вот тут ты попался, мелюзга. Уха, Диппер, да ты крут. Так, и как мне попасть в дом? Ха-ха, так-так-так. Вот и пациент. О, разбей окно. Разбей окно! Разбить окно? Нет, я не буду такого делать. Так, что с тобой, Диппер? Просто скажи, как есть, что это неправильно. Так и сделаю. Пойду к Венди и все ей скажу. Да ты еще тот лузер. Так. Эй! Сейчас ты опозоришься. Она что, пахнется так? Ух ты, да ты причем дверь открыл? Ну ты мужик, Диппер! Чего? Это мой коронный прием. Называется королевский птичьего таран. Ну как странно давать этому имя. Ну, в общем, проходите.
фотосик наделаем. Эй, ты чего? Что, королевское плечо заболело? Эй, Бенди, давай сфоткаемся. Да, даже меня он уже бесит. Знаю, как таких выводить на чистую воду. Ой, что там, большой коридор, идем. Кто первый? Малявка, чтобы не боялся, пойду я. Заодно свет включу. Так, теперь нам нужно немного страха. И что-то ужас. Что-то смешное. Оля, готова! Теперь твоя цель вон тот зануда. Вон тот! Ну что стоишь? Где этот выключатель? О, вот он! Девчонки, буду сидеть все со мной. Венди, я с тобой. Венди. Ну и чего тут? Венди, берегись, там ужасный клоун. Венди. Да, ужасный, просто страх. О, это же кукла, видишь? Не двигается. И ты этого испугался? Ну, тут был огромный ужасный клоун. Страшный такой. А, ну да. Ужас как страшный милый. Так он же был здесь. Все в порядке. Нам всем нужно бежать! Маша, хочу домой! Ну, я думаю, хорош. Робби, ты чего? Давай я. Результат. Так, стой, не думай, надо идти отсюда. Пошли, Дипер. Чего? Пошли. Почти вытянул!
этот оказался живучим. Вы что деретесь-то? А ты чего за ногу-то хватаешь? Пойдем ты отсюда. Согласна. Согласен. Вот так сходили. Уху, это было круто. Ну, а я тебе что говорил? Пошли в кино сходим. Робби, еще раз положи на меня руку. Ты чего? Сам подумай. Диппер, ты чего стоишь? А? Диппер, ты же вроде хотел меня куда-то позвать. Да, пойдешь со мной в кино? Заметано. Ну и идите, блин, это нужно было. Да, парень, да тебя отшили. Куда же ты? Что же мне еще поделать? О, может, сюда отправиться? Короче, вам понравилось? Если да, тогда ставьте лайки и подписывайтесь на канал. И это, братухи, на колокольчик нажмите. Всех люблю, всем пока! Ты чё так лыбишься? Да, ты такой рад, что с нами идешь. Я такой... Падает, падает, падает! Еще раз давай. Вы чё как две девчонки? Пришлось... Читала. А как читать литературу? Угу. Семьдесят. По 72-ю. Здорово. Тише, чё ты? Смотрите прямо в камеру, смотрите в камеру. Щелчок. Так, и пошел Робби. Ого-го! We could be ever more, ever free. Take my hand, my heart, my life, I'll be yours. Time unwinds words.